Всем привет! Недавно пришел хороший такой вопрос, как забыть человека. Давайте сегодня про это поговорим. Не забывайте подписываться на канал. И вообще спасибо, что вы здесь, и спасибо, что задаете свои вопросы. Они очень интересные, важные. И вот потом я какие-то из них выбираю и снимаю видео. Значит, как забыть человека? Очень большой, очень серьезный вопрос. Здесь, видимо, имеется в виду, что все же были такие отношения непростые, травматичные, может быть, драматичные. Может быть, ваш партнер как раз был такой ярко выраженный нарцисс, может быть, абьюзер, может быть, перверзный такой нарцисс. Ну, то есть человек, который доставил, как говорится, хлопот. Ну, то есть были отношения, потом они закончились, но получается, в вашей голове, в вашей нервной системе, в вашей душе эти отношения не закончились. Раз встает такой вопрос, как забыть. То есть уже человек может быть там, не знаю, в другом городе, в другой стране, или вы там разошлись, разъехались, развелись, но вы по-прежнему с ним находитесь в неком диалоге. По-прежнему его образ, его такое внутреннее у вас представительство находится, его филиал у вас внутри. И вы ведете с ним диалог по-прежнему. Да, и, видимо, этот диалог доставляет вам хлопот. Что можно предпринять? Ну, например, перевести этот диалог в некоторое другое русло. То есть вот этот диалог внутренний, он может идти на автомате, да, на инерции на какой-то. Там есть свои темы, там есть определенные слова, предложения, окраска эмоциональная всего этого диалога. Но фишка в том, что это может идти на автомате. Ваша задача этот автоматизм перевести в такое более осознанное, сознательное русло и начать говорить то, что вам хотелось бы говорить. Начать внутри себя по поводу этого человека воспроизводить те мысли, которые вам хотелось бы воспроизводить. Что может помочь изменить диалог, да? Сочинение. Прям возьмите лист бумаги, тетрадку, напишите все, что вы думаете по поводу этого человека. Вот все. Лицеприятное, нелицеприятное, хорошее, плохое, пожелания, вопросы. Все. Эпитеты, ругань, все. Да, вот все, что придет в голову, вы прям вложитесь. Пусть это будет несколько листов текста. Дальше сделайте паузу, почитайте этот текст, побудьте с ним, помедитируйте немножко с ним, попейте чайку, поглядите, посмотрите. И вот даже такое, казалось бы, не очень сложное упражнение позволяет привнести новые слова, новые мысли в тот диалог, который ведется с этим человеком. Но опять-таки это не то, что вы с ним там говорите, может быть, вы с ним уже несколько лет не разговариваете, но как бы с его образом, с его представительством, с его филиалом у вас внутри. Следующий момент. Отношения. И этот конкретный человек, он у вас записан в нервной системе по определенным, ну, как бы ключам, параметрам. Он у вас остался и завис на уровне образа, на уровне слуха, слуховой информации, аудиальной, на уровне даже вкуса, на уровне тактильных ощущений, на уровне телесных ощущений, ощущений в теле. И вот для того, чтобы забыть человека, как раз с этими параметрами мы и работаем. Это может быть в состоянии транса, такого гипноза, легкого или не очень легкого, или на фоне других психотехник. Но логика примерно такая. Да? Отпустить это как бы с уровня глаз, ушей, тела, образа, вкуса, цвета и так далее. И сегодня я бы вам предложил сделать эпизод подобной работы самостоятельно. Эпизод будет касаться как раз визуального представительства этого человека, да, его образа. Что для этого нужно? Для этого нужно найти удобное место, расположиться с комфортом, понимая, для чего вы делаете такое упражнение. Ну, вспоминаем для чего. Для того, чтобы забыть некоторого человека. Ну, мы понимаем, что, наверное, задача не столько прям уж совсем полностью забыть, а, по крайней мере, подзабыть, немножечко забыть. Или отпустить его, отпустить чуть дальше от себя. Или начать к нему относиться по-другому, не так остро,
не так болезненно, чтобы этот человек и его образ, его дела, его поступки, контакт с ним, да, общение с ним, чтобы это не вызывало столь болезненных, бурных эмоций. Наверное, тоже об этом речь. То есть такое подзабывание. В общем, найдите место, сядьте комфортно и дайте себе вообще такую задачу, что вот сейчас я несколько минут буду в тишине, сам с собой или сама с собой, для того, чтобы изменить отношение к человеку, да, чтобы человек не доставлял негативных эмоций, немножечко его так действительно забыть, подзабыть, отодвинуть от себя. Ну что, нашли местечко, сделайте вдох, выдох, можете так расслабиться, это вполне тут поможет. Почувствуйте себя комфортно, хорошо, удобно. Вам спокойно, вам нормально, вы занимаетесь важной внутренней работой. Вы занимаетесь оптимизацией собственного психологического, психического состояния. И вы инвестируете в это время. Итак, глаза закрыты, расслабляйтесь. И теперь представьте этого человека, о котором идет речь, которого вы хотите забыть. И обратите внимание, где этот человек в вашем представлении. Вот он стоит перед глазами, или он справа, или он слева, или он сверху, или снизу. Далеко он от вас сейчас находится, или рядом, вот прям рядом-рядом. Может быть, сзади. Какое расстояние? Понаблюдайте, это очень интересно, это очень важно. Во что он одет? Как он выглядит? Смотрит на вас или от вас? Говорит что-то или молчит? Что он делает? Да, позвольте этому представлению, этому образу этого человека в полной мере сейчас здесь предстать. И наблюдая за этим образом, задайте такой вопрос. Вот расстояние, вот в вашем представлении, визуально, расстояние до него или от него до вас, в вашем представлении, насколько оно оптимально в данный момент? Насколько это расстояние, эта дистанция до него, до этого образа, насколько она вас устраивает, насколько она оптимальна и приятна. И дальше, если вам хотелось бы какой-то другой дистанции, ну, по крайней мере, ответьте на этот вопрос, да, хочу, чтобы там он был подальше как-то, да, в моем представлении. Хочу, чтобы этот образ, как-то здесь не маячил, был бы где-то там. Ответ даже на этот вопрос, он очень важен и очень перспективен. И если действительно есть желание, чтобы дистанция была больше, чтобы расстояние до него было больше, дальше вот ничего не надо специально делать, просто понаблюдайте, вот что происходит вслед за таким решением, за такой догадкой, что можно бы подальше, можно успокоиться от этого образа, можно дать этому образу уходить. И дальше просто понаблюдайте, потому что ваш организм, он умный. Есть мудрость тела, есть мудрость организма. Вслед за вашими внутренними решениями организм, мозг, сознание, подсознание начнут внутреннюю работу, начнут работу по оптимизации ваших отношений с этим образом, ну и с этим человеком тоже. Дайте возможность этому образу спокойно, может быть, трансформироваться или отдаляться, может быть, таять, может быть, менять цвет, может быть, менять четкость картинки. Понаблюдайте, не надо ничего делать специально, манипулятивно. Как идет, так идет. Вы, главное, внутри решили, что да, можно человека отпускать этот образ. Инвестируйте 15-20 минут в такое упражнение. Побудьте в нем.
Побудьте с этой дистанцией, побудьте в контакте с этим образом, уходящим, тающим. И вы увидите, что ваше состояние и ваша память о нем начнут меняться. Начнет меняться острота реакции на этого человека, на эту персону, на этот образ. Вы будете меняться. Иногда этот процесс будет сопровождаться эмоциями. Это нормально. Можно тоже позволить себе или взгрустнуть, или всплакнуть, как-то попереживать. Это нормально. И главное, что в состоянии такого спокойствия, комфорта, релаксации, это будет вполне спокойно, мягко и результативно. Ну, вот такая была сегодня практика для подзабывания человека, работа с образной дистанцией. Я надеюсь, что такое упражнение вам понравилось. Кстати, напишите, как оно прошло у вас, что чувствовали в процессе, что после. Если вам понадобится более глубокая проработка, приходите на психотерапию, записывайтесь на консультацию. До новых встреч. Пока-пока.